У Пушкина влюбленный самозванец. У Пушкина влюбленный самозванец. Полячке открывает свой обман. И признается пушкинский испанец, что он не Дон Диего, а Жуан. Один к покойнику свою ревнует панну, другой к предложенному Диего Дону Анну. Так и поэту нужно, чтоб не грим, не маска лживая, а сам он был любим.